Привет, привет. Греется, когда поднимаешь рампу. Я боюсь, чтобы он не перегорел. В общем, в Канзасе я уже с пятницы. Я никак не могу уехать. Приехал и сделал гидравлику, сделал тормоза. Ну что ты хочешь сказать арендосъемщикам будущим? Если честно, то трейлер супер мне вынес мозг. Очень сильно вынес мозг. Парень, который мне сдал прицеп, не отвечает. Ради прикола, сейчас ему позвоним. Короче, продолжаем путь, колеса греются, есть иконка, я переключусь. С Пасхой, ребята, надеюсь, что все будет хорошо. Ну что, третий день нашей жесткой поездки. В общем, осталось 4 часа до Лос-Анджелеса. Еду в пустыню вот такой. Вообще нет сервиса, ничего не ловит, ни входящий, ни исходящий, ни интернет, ни обычная мобильная связь. Не могу даже обновить логбук. Короче, если сейчас меня остановят, так меня точно выпишут штраф. Там, если видите, вдалеке тянется поезд грузовой. Летают птички. В общем, такая вот дорога. Поспал я, если честно, не очень хорошо. На заправке я тоже там, где я поспал, не смог заправиться, потому что она слишком низкая была, я под нее не подлез. Сейчас вот через 4 мили будет еще одна заправка, но там супер дорогое топливо. Кстати, здесь вообще в Калифорнии, ну я же был в прошлом году в Калифорнии, было тоже дорогое топливо, но не настолько. Сейчас оно стоит 5.50, короче, а тут вообще $6. Это при том, при всем, что на всех остальных заправках, ну я имею в виду в других штатах, топливо стоит там, ну в среднем $2.90-3.5. Нефть дешевеет, а бензин становится все дороже. За галлон. Ну а здесь такая цена. Я когда приехал, был в шоке. Ну и еще мне здесь прилично ехать по Калифорнии, так что я, конечно, переплачу за топливо нормально. Я уже серьезно задумываюсь на то, чтобы ставить на самом деле дополнительный бак, потому что без него я реально, во-первых, каждые 100 миль заезжаю заправляться. Иногда, допустим, заправка, ну, грубо говоря, идет через 180 миль, а другая там через 30. И я 180 миль уже не могу дотянуть. Мне приходится, то есть у меня вроде как полный бак, но я через 30 миль заезжаю, все равно заправляюсь, трачу время, а потом еще через 150 миль заправляюсь. Ну, это такое, как бы, удовольствие так себе. Ну, в общем, посмотрим сейчас. Вон, по-моему, это, кстати, виднеется заправка. Что вот мне показывает, как мне съезжать, вон какой-то островок. Да, попрошу, может, они мне дадут Wi-Fi, чтобы хотя бы обновить логбук. Не знаю, дадут они тоже, там не дадут. Ну, странно. Короче, вообще пустыня, ничего не ловят. Вот, как говорится, и Америка. Не успел я проехать в поезд, я его обгонял, короче. Свернул и не успел. Но он супер длинный, конечно. A few moments later. Заправка 22. Ну что, проверяем колеса опять. Ну это нормально. Everything litty, I love when it's hot. Turn to the city, I broke all the knots. В целом это тоже. Короче, хочу взять кофе, я же еще ничего не ел. Взять кофе, съесть что-нибудь. Блин, долго тянется из-за этого колеса. Но этот парень, который брал прицеп, конечно, ничего мне не найдет, не из деталей. Да, надеюсь, дотяну до Чикаго каким-то чудом, типа. А до Чикаго довезет? Довезет до Сан-Франциско и обратно. Молодой человек, мы узкие, не обманываем друг друга. Большие города. Я уже, короче, разгрузил весь прицеп. Получилось 1500 миль
за 4000 долларов, ну 3950, короче. Ну и в целом это неплохо, то есть учитывая, ну, конечно, гроз. Тотальная, фиаско. Я как бы здесь не буду спорить. Но я к тому, что я прошлую неделю всю стоял и сделал только один трип. Он затянулся на 2 дня, плюс, ну 3 дня на самом деле, но я уверен, что если бы прицеп был полностью исправен, а в прицепе до сих пор греется вот это колесо, не знаю, и вот это побило булками колесо, короче, то есть его вообще надо заменить. Если бы все было нормально с прицепом, то я бы точно так долго не застрял. Ну и сейчас гружусь на Атланту. Ой, супер не люблю Атланту. Чернушный район там. Ездить не умеют, короче. Единственное, что у меня 4 Мерседеса, даже немного стрёмно их вести. И вот сейчас один C-класс AMG, вот этот вот. Ну, в таком он более-менее нормальном состоянии. Потом вот тот S-класс Mercedes 18 года. C-класс, по-моему, тоже 18 года, если не ошибаюсь. Короче, S-класс 18 года в хорошем состоянии. Ну, как новенький. И Ешка тоже, по-моему, 18 года, подубитая. Не помню, сколько там пробег. Может, даже пробег немного, но выглядит подубитой. Сейчас хочу посмотреть, если S-класс зайдет на нижний ярус. Если он зайдет, это будет означать, что нам влезет 5 машин. Если S-класс не зайдет на нижний ярус, это будет означать, что мы поедем с 4 машинами. Но с учетом того, что я сегодня еще планирую сделать тормоза, или сделать тормоза, или запикать 4-й Мерседес, то я в любом случае сегодня, скорее всего, не выйду. И поэтому 5-я машина нам очень даже пригодится, в общем. Как вам, кстати, эта ручка, которая здесь, как американская? По мне, так немного не вписывается она в Mercedes. Так, надо посмотреть рампу, потому что я еще на самом деле никак не привык к этим рампам. И здесь получается нормально. Ну и здесь. Ну тут даже и не шоркает. И здесь, кстати, по-моему, полностью панорамная крыша. Но я уже не буду открывать. О, здесь даже не алькантара, короче. И, по-моему, даже массажа нет. А что я могу сказать по этому поводу? Это печально. Нет массажа. Это печально. Обычно здесь массаж, если я не ошибаюсь. Ну, может, он где-то там, кстати. Так, ну что, пойдем посмотрим, пролазим мы или нет. Ой, блин, ну вроде как и проходим, короче. Берем максимум вправо. Надо еще сделать цепь. Но я, короче, уже не сделал. Ну что, S-класс прошел. О, и это означает, что мы поедем с 5 машинами. Лучше не было давно, пробиваю потолок. Не успел я, как говорится, сказать про то, что мы едем с 5 машинами в Атланту. И вроде должен получиться неплохой гроз. Ой, как, короче, сломалась опять гидравлика в прицепе. И я не смог поднять машину.
Mercedes S-класса. И плюс еще, когда я съезжал на S-классе, за что-то зацепился бампер. Там цепи такие висели, я думаю, бампер зацепился за цепь. Короче, оторвалась половина бампера у S-класса. Уже не было давно, я пробиваю третье дно. Я, короче, просто сел на траву и сижу, короче, смотрю, лежит бампер, лежит, стоит Mercedes класса на поломанной гидравлике. И я просто, вот честно, просто не знаю, что делать. И, ну, короче, я позвонил этому опять чуваку, который по прицепу. Но чувак тоже начинает немного разговаривать уже по-другому. А я договор подписал, якобы там прицеп в норме. Стандартный договор. Я вот здесь по процентам не понял. И он такой говорит, непонятно, почему так, типа, гидравлика ломается. То есть он уже видит, что я, ну, в таком состоянии, близком к тому, чтобы просто этот прицеп, типа, отдать ему и все. Но если честно, то я даже немного разозлился. Я говорю, слушай, ну так тормоза чего, типа, ломаются? Ни один тормоз практически не работает как должен. Из 6 колес тормозит только одно колесо, и то хреново, короче, да. Ну, я говорю, таки с гидравликой то же самое. То есть оно как бы подымало, опускало, но я тебе же сразу позвонил, что уже одну машину я поднял, а вторую машину она уже поднять не могло, короче. Ну и что ты мне типа говоришь, что почему оно так ломается? Откуда я знаю, почему оно так ломается? Ну, суть типа в чем еще, что когда, я помню, мы делали эту гидравлику, чувак, ну, ремонтник, типа, говорит, ну, вообще, обычно меняют два, ну, сил, это на английском он назвал, ну, а где это, сил это как прокладка переводится, ну, а где эта прокладка, там, в поршне в каком-то на гидравлике, я, типа, не совсем понимаю. Ну, и суть то, что обычно, если один сил летит, то ломается сразу два сила. Парень это тоже деньги, как бы, пожалел, то есть сразу не заплатил за два сила. Ну что, я так предполагаю, ну и он так предполагает, что сломался второй сил. Ну теперь из-за этого я типа что, сижу типа в этой опять Калифорнии. Вот я сравниваю это состояние мое с тем, когда я только пришел на работу. Вот оно, ну чтобы понять, мне так же типа некомфортно, как и тогда, короче, или типа нет. Ну, но я думаю, что мне сейчас точно хуже. Потому что тогда как-то я прошел обучение, типа, у других ребят, они мне показали там, ну, как что делать. Ну, и, в принципе, я помню единственное, что я вот очень испугался, когда оторвалось колесо у меня на прицепе. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. И это был мой самый кошмар. Ну, кстати, вот тоже, когда ты боишься чего-то, оно чаще всего и случается. Я, когда еще работал на мувинге, я боялся всегда пианино, типа, снести. Это такая байка муверская. Пианино и рояль. И что вы думаете, на третий день работы у меня было пианино спустить, рояль поднять, короче. Ну, так и здесь. Короче, еду я сейчас на заправку, не знаю. Показывает 88 миль. До заправки 40 миль. Но здесь, во-первых, этот рассчитывает, когда я ездил еще пустой, а во-вторых, если будут горы, то это тоже все, как говорится, может сильно измениться, так что я надеюсь, что мне топлива хватит дотянуть до этой заправки. Вот, заправились, потом, не знаю, точно я хочу где-то побегать, потому что я уже 2 дня не бегал, или даже 3 дня. Сегодня точно хочу где-то побегать, ну вот, куда я еду, там на заправке все занято, я так вот понимаю. Не знаю, подъеду еще на одну заправку. Надеюсь, там будет место, может там, или может посмотрю какой отель, но я думаю, что здесь недалеко от Калифорнии будут дорогие отели. Завтра начинается новые поездки по этим, как его там, по ремонтным мастерским. Сейчас я позвоню, кстати, этому еще чуваку ради интереса. Алло, Галочка, ты сейчас умрешь. Да, привет. И этот надо сделать adjustment. Если оно греется до сих пор, я не знаю. Все то еще будет сделать завтра. Я завтра пока еду, тогда типа что, делать эти колеса, короче, и тормоза, а ты там тогда посмотри гидравлик. И в течение полдня я как раз найду шанс
Ну, короче, парень вроде говорит складно, но вот чтобы вы понимали, типа он говорит, ну, то есть я не спорю, что он завтра, скорее всего, найдет этот, как бы, гидравлик шап, как он сказал, типа, где можно будет сделать гидравлику, но само отношение, как говорится, к тому, что тогда ему этот парень, типа, на гидравлик шапе в Канзас-Сити говорит, надо менять двое, типа, обычно ломается двое, ну, парень говорит, ну давай вот этот сломался, меняем этот, ну, типа так. Это вот, я помню, в машине тоже такая фигня, ролики, вот, хорошие, например, ролики ремня ГРМ, да, то есть, если ты меняешь там один ролик, а второй не меняешь, ну, типа, один ролик разболтался, второй не меняешь, ну, скорее всего, что тот, который не разболтался, в ближайшее время ляснет, короче, ну, и вот здесь у парня тоже такой подход. И вот он говорит вроде так хорошо, типа, что, ну, приезжай в Чикаго, мы все сделаем, но он не захочет ставить новые тормозные барабаны, он будет ставить там всякие прокладки туда, ну, то есть, во-первых, это типа время, да, ну, поставить эти прокладки, там все заменить, во-вторых, это не факт, что еще будет работать. Ну и вот так вот все, как говорится, получается. Поэтому... Ладно, в общем, есть как есть, поехал на заправку, будет что будет. Что, угадайте, где я? Опять сломал трейлер. Вчера я только вам говорил, что вот будет 6 машин, короче, хорошая загрузка на Атланту. И получилось, что трейлер опять сломался, опять гидравлика. Но чуваку, еще когда мы меняли первый, ему сказали, что нужно менять оба, но парень сказал, будем менять тот, что сломался. Ну и по итогу сломался второй. Вот это поворот! И как только я сюда приехал, первый вопрос был, почему ты не поменял сразу два этих сила. Ну, на что чувак просто сказал, ну так это же дешевле было один поменять. Ну, дешевле, а теперь я сейчас здесь стою, как говорится, потерял. Я еще не потерял, но, допустим, я даже потеряю день, но, скорее всего, что я уже, типа, просто не успею в Атланту приехать так, чтобы загрузиться в пятницу. И уехать, как говорится, на Чикаго. Ну, то есть, по сути, получается неделя, как говорится, в полной заднице. Ну, вообще такая история. Ну, а здесь вот такие стоят машинки. Peterbilt, короче. Видите, ну, такие супер дорогие, если честно, машины. Один трак где-то стоит. Ну, я уже не буду, там, может, сейчас вы наколупаете, там, какие-то цены другие, но навскидку, короче, примерно трак стоит около 200 тысяч. Видите, кстати, как низко здесь пятое колесо. И прицеп где-то около 50 тысяч. Ну и получается, что купить вот такой типа Peterbilt вместе с прицепом где-то 250-300 тысяч долларов. Ну, не знаю, сколько они зарабатывают. Намного больше, как говорится, они зарабатывают, чем на пятерке или нет. Как бы теоретически они должны зарабатывать больше, но просто что они не могут подбирать по одной машине, то есть они не могут себе. Ну, в общем, как-то так.